в ютубе по строительству домов. Так вот, перед нами мы видим камин. Камин называется усы. Нихуя не улыбка, а усы. Это не улыбка. Это, мать его, усы. Обратите внимание на вырез этой плиточки. Как грессовскую плитку можно вот так вот вырезать? Никак. Можете попробовать, да. 2 ящика уйдет по пизде. Спасибо за внимание. Вел передачу Евгений Викторович непосредственно.